Всем привет, меня зовут София Микс, и как вы видите, сегодня я не у себя дома и не одна. Всем привет, меня зовут София Микс, и как вы видите, сегодня я не у себя дома и не одна. Как ты думаешь, как это заметить? И сегодня мы снимаем видео челлендж. Да. Кто из вас, если кто-то не знает правил, это нам, короче, будут читать вопросы, типа, кто из вас больше любит спать? И у нас вот где-то есть таблички, и мы будем показывать, как мы думаем, кто же больше. А она будет правильно читаться? Да. Тык или тык? Я буду так. Ага, это Влада. Поехали! Сейчас голос за кадром, это будут мои сестры, да. Да, начинай, читай. Итак, первый вопрос. Первый вопрос. Кто из вас больше бегает? Второй вопрос. Кто из вас пьет больше воды? Ну ладно. Ну, потому что, ну, во-первых, пробег, потому что Влада ходит в спортивную школу. Да, Про воду, наверное, то же самое. Ну, типа, ты занимаешься спортом и хочешь пить. Нет? Ну да. Ну да. Да. Кто из вас раньше встает в субботу? Day 2, Я не знаю, что. day 3. Ладно. Ну, я иногда... да. Ну, если это не каникулы, то я типа в школу встаю. Да, если не на каникулах. Я всегда в 8 встаю. Если в школу. Да, ну, 8 или 10, смотря Ну, какие поэтому у меня и школы. так, и так, и так. Вот так. Кто из вас меньше пьет молока? Меньше. Меньше? Я вообще не люблю молока. Ну, потому что не очень. Ну, я молоко не очень люблю, но вот кефир, ряженка, сметана. Не, я кефир могу выпить, не фанат этого всего. Я думаю, что этот вопрос вам понравится. Кто из вас любит учиться? Нет. Соня, ты отличница? Нет, уже нет. Отличник растет. И Варя, которая Казакова. Я заблокирую Варю, чтобы она не посмотрела это видео. Следующий вопрос. Кто из вас храпит ночью? Откуда мы знаем? Я не храплю, я храплю ночью. Да. Мы узнали страшную тайну. Нет, нет. Это я буду. Это я буду вот спецуни. Это Человек храпит Человек. Отдай. Лучше зачем? A few moments later. Я люблю котика больше всех на свете. Больше никого не люблю. Итак, следующий вопрос. Кто из вас не умеет плавать? Я умею плавать. Я люблю купаться, это весело, но я не умею плавать. Я была в лагере, там озеро, получается, прямо во дворе, и мы, короче, только вот примерно 2 человека из лагеря были с кругами. Угадайте, кто-то был. Напишите комментарий свое мнение. Откуда не знаете, кто тебе был в лагере, не важно. Со мной была Варя, но я ее заблокирую, она не посмотрит это видео. Варя, сорян. Кто из вас завтракает кашей? Я тоже иногда, но не всегда. Ну, что мама приготовит, да, я не люблю. Туда-сюда поворачивайся. Типа мне утром не готовить. Мама,
из вас Какой много сидит в барабанный телефоне? Что? Много сидит в телефоне. У меня есть Wi-Fi. А у тебя нет? У меня есть Wi-Fi. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Это больная история, не надо об этом говорить. Кто не хочет идти в школу? Кто вообще хочет Человек идти в хочет идти в школу? школу. Мы надеемся, вам понравилось это видео, и вы обязательно поставите лайк и подпишитесь на канал. Просто она не знает, что ей говорить. Да, и, конечно же, в описании будут наши видео, соцсети. Да. Это игра «Угадай слово». Ура! И, конечно же, до скорой встречи в новом видео. Пока!